Натовцам нужно посеять хаос и в других соседних с нами странах. Особенно ярко это видно на примере Армении. Эту республику накачивают вооружениями, пытаются перестроить ее оборонную сферу. Стоит ли мне что-то добавить? Или все поняли? Россия действительно так обеспокоена тем, что Армению вооружают натовцы. Вы думаете, что Армения нападет на Россию? Конечно, нет. Вы прекрасно знаете, что все это вооружение направлено против Азербайджана, даже не против Турции, а именно против Азербайджана. Значит, вы так беспокоитесь за Азербайджан? Давайте посмотрим отрывок и убедимся, что да, Россия так заботится об Азербайджане. Подписали союзническую декларацию, которая успешно реализуется, и все пункты декларации находят отражение в реальной жизни. Мы уже более чем 2 года работаем совместно как союзники и демонстрируем хороший результат. То сегодня еще подробно об этом поговорим. Еще раз благодарю за возможность повидаться с вами. Пойдем дальше. Иногда попадаются новости, которые на первый взгляд кажутся плохими. Но стоит немного порассуждать, и эти плохие новости начинают выглядеть как болезненный толчок к действию, как резкая боль, благодаря которой ты вовремя проходишь обследование и благодаришь Господа за то, что Он спас тебя. Сегодня пришли 2 новости, которые еще больше проясняют путь Армении. Первое. В Астане принята совместная декларация об установлении стратегического партнерства между Азербайджанской республикой и Китайской Народной Республикой. Хорошо ли это? На первый взгляд нет. Наш враг подписывает декларацию с сильной страной, которая приведет к договору. Понятно, что не без помощи России. Причем, Китай уже сделал это с Грузией. Прослеживается связка этих стран. Однако перефразируем поговорку «Скажи мне, с кем Китай» не заключил договор о стратегическом партнерстве, и Индия станет тому стратегическим партнером и другом. Индия вынуждена будет ускорить укрепление сотрудничества с Арменией и поднять статус этого сотрудничества до самого высокого уровня. Вторая новость. Соревнования в рамках третьих игр стран СНГ пройдут в 2025 году в 14 городах Азербайджана, в том числе в Степанакерте. То, что часть этих игр пройдет в оккупированном Степанакерте, уже вовсю пишут азербайджанские СМИ. Игры СНГ. Организации, в которой мы состоим. И, конечно, читать о том, что еще одна организация, в которой мы состоим, жаждет прыгать и бегать на попранной земле моих предков, крайне горько. Но горечь уходит и наступает ясность. Облегчение, схожее с тем, когда твой старый приятель, который тебе давно не очень нравился, занял денег и исчез из твоей жизни. Пришла эпоха открытых книг, чтения между строк не будет. На первой Торой рассчитайся, еще масса прямых, как кий откровений. Многое зависит от нас самих, но за нас свое слово скажут лишь тогда, когда будет четко слышен наш голос. Азербайджан обостряет конфликт с Францией, который разгорается на французских территориях в Тихом океане, Карибском бассейне и Латинской Америке из-за оружия, которое Париж поставил Еревану. Бакинская инициативная группа, организация, связанная с азербайджанским правительством, выступает за прекращение правления Парижа во многих его заморских регионах, поддерживая активистов, выступающих за независимость, в таких местах, как Французская Полинезия и Новая Каледония. Конфронтация, похоже, будет усугубляться, поскольку Франция, где проживает третья по величине армянская диаспора, только что подписала с Ереваном новое соглашение о поставках оружия. Ожидается, что Париж сохранит военную поддержку Армении, независимо от результатов внеочередных выборов в законодательные органы. Азербайджан возмущен тем, что Армения получила вооружение из Франции и резко отреагировал на это, говорит научный сотрудник Берлинского центра Карнеги по изучению России и Евразии Заур Шириев. Реакция Баку на продажу оружия вызывает недоумение, говорится в заявлении Министерства иностранных дел Армении от 19 июня. Суверенное право каждого государства содержать боеспособные вооруженные силы, оснащенные современными военными средствами, заявили в министерстве, добавив, что у Армении нет амбиций за пределами ее международно признанной территории.
В Астане состоялась встреча Путина и Эрдогана. В открытой части встречи Эрдоган сказал, что уже давно не виделся со своим дорогим другом. У нас было общение посредством телефонной дипломатии, но наши друзья постоянно поддерживают связь друг с другом. Наши министры постоянно общаются. Мы ведем переговоры относительно Синопской АЭС. Мы считаем, что можем предпринять серьезные шаги в этом направлении. Отношения, особенно между Ботес и Газпромом, развиваются в теплой атмосфере. Объем торговли в $55 миллиардов для нас не очень важен. Нашей целью было достичь $100 миллиардов, и я верю, что мы сможем достичь этого, мы имеем этот потенциал. С туристической точки зрения для нас было очень важно, чтобы в нашу страну приехало около 7 миллионов туристов. Наша искренность в этом вопросе сохраняется с той же решимостью. Помимо теплых отношений между Россией и Турцией, я хочу как можно скорее принять вас в своей стране. «Обязательно приеду», — сказал Путин. На пресс-конференции по итогам встречи министр иностранных дел Армении Арарат Мирзоян коснулся вопросов армяно-турецких и армяно-азербайджанских отношений. «У нас здоровый диалог с Турцией, и мы знаем, что прошло много времени, пора воплотить его в жизнь. Что касается урегулирования отношений с Азербайджаном, существует мирный договор, к которому Армения относится положительно, и это очень прозрачный процесс. Я также сделал заявление, что если мы будем интенсивно работать в течение 1 месяца, то сможем завершить этот процесс и подписать это важное соглашение с Азербайджаном. Мы считаем, что это историческое событие для поддержания и установления устойчивого мира в нашем регионе. Я также хочу обсудить важность полного открытия инфраструктур и коммуникаций с точки зрения обеспечения развития и стабильности в регионе. Мы настроены конструктивно на полное разблокирование инфраструктурных и транспортных коммуникаций между Арменией и Азербайджаном. Это экономически поможет не только Армении, но и крупных стран региона, и мы считаем, что это принесет больше мира в регион. По скриптум. Отметим, что недавно в информационное поле всплыла информация, что министр иностранных дел Армении Арарат Мирзоян в ходе обсуждений со своим близким окружением прямым текстом заявил, что никакого мирного соглашения подписано не будет. У Азербайджана нет такого намерения. Подписывайтесь на наш канал и пишите ваше мнение в комментариях.